Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Ну и сразу, как всегда, что у нас по погоде. Погода сегодня была замечательная. Светило яркое-яркое солнце, небо было чистое, очень похожее на летнее небо. Но температура лично на моем градуснике выше +1 не поднималась. То есть, несмотря на то, что было солнце, на улице достаточно холодно, еще и ветерок. Я так посмотрела сегодня в окно, действительно немножко снега не хватает. Был бы снежок, солнышко, вообще было бы прекрасно. Ну, что маємо, то маємо. Так значит так. Конечно же, я согласна со многими, что всякая погода благодать, и пусть будет любая погода, лишь бы было тихо и спокойно. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сегодня я не слышала, потому как не выходила на улицу. Но, скорее всего, что отдаленные бахи все равно слышны, сирена включается, все то же самое, все продолжается. Но громкого ничего слышно не было. И то хорошо. Все в городе продолжает работать, ездит транспорт. Но наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Из новостей, что я прочла, но это я еще прочла вчера, что закончились ремонтные работы на вот этом вот водогоне, из-за которого у многих людей не было воды длительное время. Вроде бы как ремонтные работы полностью завершены, и у людей теперь появится вода. Ну, будем надеяться. У нас вода, в принципе, была, можно сказать, постоянно. Единственное, что вечером и ночью уменьшался напор. А вот у многих людей воды практически не было. Я думаю, что эти люди, конечно же, ждут воду с нетерпением. Сегодня пыталась сделать кое-какие дела по дому, за что не возьмусь, и желания нет, нет вдохновения никакого, знаете. Подойду, это бы сделать не хочется, это бы сделать не хочется, готовить ничего не хочется. Я сегодня особо ничего снова не готовила. Оставалось у меня 4 бурячка маленьких, еще сваренных. Сделала винегрет сегодня. На вечер отварила макароны с подливкой с такой томатной. И приготовила в микроволновке для себя хлебушек. Хлеб бездрожжевой, отрубной. Лаваша у меня осталось мало, а такой хлеб дрожжевой не хочется мне кушать. Поэтому сделала в микроволновке. Хлебушек получился отличным. Правда, он маленький, но на день хватает. Можно и еще оставить и на второй день. Очень полезный хлеб, и от такого хлеба не поправишься. Поэтому, кому интересно, рецептик смотрите дальше. Я показала, как я его делала. Сейчас просто после праздников, знаете, хоть я и особо ничего такого не ела, себе там делала отдельные какие-то блюда, но все равно готовить готовила, попробую одно, попробую другое, и чувствую, что уже мне эта еда хватит мне ее пробовать, кушать, надо переходить на свои блюда. Вот поэтому хлебушек и сделала. Маме сегодня начала давать таблетки, которые я вам показывала. Конечно, от одного раза как бы улучшения сразу не наступят. Ну, немножко сегодня как бы получше. А может быть, потому что я и вчера, и сегодня даю ей обезболивающие. Хоть они и вредные, ну а что делать? Не даю, вот такое состояние. Я уже смирилась с этим и даю таблеточки. Тогда ей хоть немножко легче. Буду смотреть дальше. Ну, я надеюсь, хоть чуть-чуть облегчение какое-то будет. Вот вам и погодка сегодня. Конечно, ветер. На градуснике у меня 0. И светит яркое-яркое солнце, как летом. Смотрите, какое небо чистейшее, голубое.
Вот там только облака немножко. Точно как летом. Летнее небо. Такая красота. Вот это бы еще снежка немножко. Было бы вообще идеально. А так, смотрите, трава зеленая. Как вам нравится? Это зима по-нашему. И синички кушают. Сегодня сделала немного винегрета. Оставалось у меня 4 маленьких бурячка. Сварила картошку, морковку и сделала на несколько раз покушать. Кастрюлька совсем маленькая, ну, хватит на сегодня, завтра. Можно было, конечно, из бурячка сделать какой-то другой салатик, но мы любим винегрет. Знаете, что я придумала сегодня приготовить? В микроволновке отрубной хлеб без муки. В общем, чтобы, ну вы поняли, чтобы меньше есть обычного хлеба. Лаваш это тоже мука, в принципе. Отрубной хлебушек и полезный, и как раз подходит для диетического питания, для тех, кто не хочет поправиться. В общем, иногда у меня такие рецепты есть. Решила попробовать, потому что я не помню, делала я этот хлеб или не делала. По-моему, делала, но очень давно. Значит, одно яйцо разбила в тарелку, всыпала щепотку соли и чайную ложку крахмала. Все хорошенько надо смешать. Обязательно яйцо с крахмалом, потому как крахмал нужно тщательно перемешать. Пока я перемешиваю, добавляю сюда же еще пол чайной ложки разрыхлителя. Так что этот хлебушек будет и без дрожжей. Размешивать лучше венчиком. Вот я его взяла, потому как комочки крахмала, если вилкой мешать, остаются. Вливаю сюда 100 мл молока. Перемешиваю. И теперь буду добавлять отруби. Тесто должно быть примерно такое, как на оладьи. Буду по ложке добавлять. Раз. Два. Пока добавлю 3. Потом посмотрю. Отруби у меня вот такие, овсяные. Мало. 4, 5. Наверное, еще надо. 6. Еще одну ложечку добавлю, уже почти, но жидковато еще. 7 ложку добавляю. Вот такое тесто. Думаю, что нормальное. 7 столовых ложек. Теперь небольшую формочку, которую можно поставить в микроволновку, нужно чуть-чуть смазать растительным маслом. У меня вот такая вот есть бутылочка. Просто побрызгаю и размажу. Тесто переливаю в эту формочку. Вот смотрите, тесто должно быть на половину объема или на 3/4, не более. Отправляю в микроволновку. По времени и мощность скажу чуть позже. Все, хлебушек готов. Готовился он у меня ровно 4 минуты. Мощность моей микроволновки 750 Вт. Нужно смотреть по своей микроволновке, по своей мощности. Пробовать вот здесь главное, чтобы пропеклась серединка. По краям он пропекается быстрее, серединка еще остается мокрой. Вот уже она полностью сухая. Сейчас чуть-чуть постоит, я его достану, переверну, остужу и потом попробую. Смотрите, что хочу сказать.
когда вы перевернете хлебушек, может показаться, что, ну, как бы снизу, да, вы перевернули, а оказалось сверху. Вот здесь вот как бы влажненькая поверхность. Это от парового эффекта, поэтому ничего страшного. Вот в таком виде, в перевернутом, сразу же нужно поместить на решетку хлебушек, и пусть он остывает. Он сверху подсохнет. Потом можно или же перевернуть на ту сторону, или же в таком виде. Вот я сейчас пробую, уже ничего, здесь никакой влаги нет. Вот он еще парует, видите, остывает. Хлебушек остыл, но не полностью, немножко тепленький. Но я его разрезала, потому как у нас темнеет, чтобы вам лучше показать. Вот такую он имеет структуру. Он не рассыпается, он достаточно мягкий такой. Сейчас попробую. Вот смотрите. Обычный отрубной хлеб. Нормальный. Очень вкусный. Я бы соли добавила еще. Пару щепоток соли нужно. Супер. Вместо хлеба можно его растянуть на день. Ну, к примеру, утром делать с таким хлебушком какие-то бутерброды. Или к первым блюдам подать. Отличный хлебушек. Так что берите на заметочку. На сегодня, друзья, все. Новостей никаких нет. Все на данный момент в городе тихо, все спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Очень надеемся, что так будет и дальше. Всем тишины, скорейшего наступления мира, добра, тепла. Всем крепкого здоровья. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.